Что я не могу подйти до украинского дома? Без комментариев. Да идут господанты, испытывают в Социального плана у нас запретания. Дуже дорога вода. Не считаете ли вы, что в известном украинском дуэте Потап и Настя так называемый Потап стал слишком сильно перетягивать на себя одеяло? Ну сколько ригдотячей творчески можно запрашивать по запозывкильному свету. Виктор Федорович, танцюйте с нами. Уявите, собі лишь шейк там и винтокью. Я все не А я пришел очень рано.

Три роки, какие мы прожили, в решт вдалося удалось распочать модернизацию нашей страны. Вы действительно считаете, что в стране, в которой лидер оппозиции сидит в тюрьме, самая главная проблема это лифты, трамваи и такси? Мне нравится или нет, что Тимошенко сидит в тюрьме, я вам скажу, конечно не нравится почему же тогда Украина не платит долги России, если ВВП повысился на 53%, а финансовый баланс в норме и так далее? Контракт, который был подписан в 2009 году, Тимошенко, приносит 6 миллиардов долларов. Стране приносит убытки видите, мы в масках в этих, это не потому, что нам весело на самом деле. Дело в том, что мы уже вам три года говорим о том, что у нас есть проблемы, но вы не реагируете на это, делаете вид, что нас нет просто. Наши журналистов бьют, нам мешают работать. будут знать, как скопили за руки и Прошу охрану, отпустите, если вы меня слышите, кто там. Отпустіть, я прошу. Шановні журналісти, я вас прошу не порушувати правила пресконференції. Багато хто з присутніх тут жив у селянській хаті. Я також жив багато років. Я хотіла спросить вас про сина. Як так швидко він став мільярдером? цьому його друзям. Я мій довіце прем'єр-міністр Арбузов Захарченко. Я знаю, що він звик багато працювати. Задавайте йому питання, він вам дасть відповідь. Дякую, що ви зголосилися провести прес-конференцію через 15 місяців. Чому ми е, не так часто зустрічаємось? Я чесно казав вже багато разів, що я не дуже люблю це. Знаєте, як кажуть, хто нас що вчився, да, я от це не вчився. <гум> Тому це мій недолік. Це мій недолік, але я буду з ним боротися. Я вам це обіцяю. Я вас вітаю. пришел сюда где-то там без 15-9. Я не смог задать вопросы. Мои друзья, вот некоторые приехали из других городов, тоже не смогли задать вопросы. Разумеете только меня. Нашего президента любят все, кроме вас. Все.